Владимирец, замечательный московский поэт, уже много-много лет. И она до сих пор радует нас замечательными стихами. Иногда очень сложно бывает понять, как можно такое написать. Вот эпиграф из «Юной Морицы». Выглядит он, как сошедший с ума. Летом он пишет: «Настала зима, тень его голову моет сама, нет ему равных». Стихотворение сказочное «Юной Морицы». Читаю «Юной Морицы». «Когда я окончательно свихнусь и научусь писать, как юная Морица, рассыпчатый небесный стихотворец цитировать нас будет наизусть. Обрывки фраз, кавычек, запятых, накопится в огромные сугробы, растаять и впитаться в землю, чтобы здесь вырастет весной новый стих. И стану снова сниться мне не зря, своей летучей сутью донимая стихи чужие,